Всем привет! Сегодня буду первый раз в жизни готовить спаржу. Конечно же, спаржу я видела, много хорошего о ней слышала, видела в магазинах, в супермаркетах, но никогда не покупали. А сегодня у нас есть спаржа. Спаржа бывает белая и зеленая. У меня зеленая грюнер шпаргаль вот такая вот свежая. Красивая спаржа. На этикетке прочитала маленький советик, тип, что если нет необходимости использовать всю спаржу сразу, то можно часть завернуть во влажную салфеточку и убрать в холодильник на некоторое время. Что я и сделаю, потому что у меня здесь вес 400 граммов. Конечно, это будет много на один раз. И вот страна произрастания Испания. Снимаю упаковку и начинаю готовить. Спаржу можно отварить, а можно приготовить на сковороде. Вот я буду готовить на сковородке. Посмотрела в интернете рецепт. Ничего особенного и не надо. Нужен чесночок. Вот у нас свежий чеснок уже. Сок лимона. Сама спаржа, естественно. И масло. Оливковое масло. И маленький кусочек сливочного масла. Вот сняла этикетку. Спаржа перетянута была вот так резиночкой. И потрогала очень твердое вот как раз говорят, что должна быть твердая спаржа. Все, идем дальше. Спаржу я разделила примерно поровну, посмотрела, чтобы вот эта у меня спаржа вся поместилась на моей сковородке. Вот, спаржу помыла, обсушила. И теперь надо с нижней части, с нижней части э, снять вот этот верхний слой, потому что он горчит. Вот с трех штучек я уже сняла этот верхний слой. Посмотрела, чтобы она у меня хорошо легла на мою сковородку. Вот. И поскольку спаржу можно есть сырой, свежей, то отрезала и попробовала. Она такая сочная, хрустящая. В общем, мне спаржа понравилась. Чищу дальше. Спаржу я почистила и предварительно выложила на сковороду. Она у меня сухая. Это я просто посмотреть, сколько у меня спаржи сюда поместится. И что вы думаете? У меня ушла почти вся спаржа. Вот осталось совсем немножко, но уже некуда ее укладывать на сковороду. Воспользуюсь советом, во влажную салфеточку и в холодильник. И вот я почистила спаржу. Конечно, здесь у меня нет специального приспособления, чтобы тонко почистить. Но вот смотрю, вот получилось. Где получалось, где вот чуть-чуть а, потолще срезалось. Ну, вот как вышло, так и вышло. Я же говорю, что спаржа такая сочная, хрустящая, что ножом срезалась очень даже хорошо. Разогреваю сковороду наливаю оливковое масло, грею масло. Добавляю чеснок, кусочек сливочного масла, все перемешиваю и немного погодя выкладываю спаржу. Спаржу выложила, теперь надо посолить, немножко солю, и добавляю черного перца. Такой стоит приятный чесночный аромат. Посолила, поперчила. И надо добавить немножко белого вина. Немножко белого вина. И сразу же добавляю сок лимона это чтобы спаржа не потеряла своего прекрасного зеленого цвета. Вот так вот половинка лимона у меня выдавливает сок. Вот такая красота у меня на сковороде. И поскольку спаржу можно есть сырой, то готовить ее долго не надо. Буквально 2-3 минутки с каждой стороны. Вот сейчас, немножко погодя, и переверну. Паржу я переверну. Видно, что она вот так поджарилась хорошо. И с этой стороны буквально 2 минуты. И накрываю крышкой, чтобы прогрелась. Можно еще вина немножко белого добавить. У меня уже досталось. Вот как она зашипела, зашкварчала. Мы, может быть, еще бы долго не покупали спаржу, но здесь, в Германии, мы видим, как немцы охотно покупают спаржу в супермаркетах и в больших количествах. Вот, как она им нравится. И в супермаркетах покупают, и на субботних базарчиках. И в Дудерштате мне даже сказали, что есть торговый Киоск или ларечек такой, киоск, ларек самообслуживания, где тоже продается спаржа. Представляете? Так что будем пробовать. Спаржу я уже приготовила, вот под крышкой она у меня ждет, когда мы начнем есть. И сегодня у нас выходной день, мы решили еще поджарить вот такие колбаски, которые называются братвурст. У немцев в Германии этих колбасок, мне кажется, миллион видов. Они и по цвету отличаются, и по форме, и по составу. Вот здесь у нас такие колбаски, мы сейчас их будем жарить. Есть еще вот такие, вот тоже для гриля. Ну, они все вкусные, мы уже пробовали и не раз. Дома мы любили Поджарите колбаски и шашлык и крылышки куриные, или в камине, или э, во дворе на мангале. Здесь такой возможности у нас нет, но у нас есть вот такое приспособление, чудо приспособление мини-гриль. Вот на нем-то мы сейчас колбаски и поджарим. Мы, конечно же, не первый раз это делаем. Вот получаются вкусно. Получаются вкусные колбаски. Вот, сейчас будем жарить. Колбаски мы выложили. Вот их упаковки 5 штучек. Вот, они уже начали поджариваться. Сейчас опустим крышку. Сейчас колбаски будем переворачивать. Вот такие они колбаски. Пока еще сладенько подрумянили, да? Жарим дальше. колбаски шкварчат. Уже так вкусно пахнет. У нас есть термометр со щупом, который показывает температуру в середине мяса продукта. Вот они еще не прожарились. Сейчас смотрим температура 70 градусов она надо 70 71 вот еще надо немножко подождать до полной готовности о 71 вот такая красота у нас получилась и вкусно и красиво все перекладываем на тарелку и сервируем тарелки Сейчас еще и хлеб погреем и поджарим. Все будет поджаренное у нас сегодня. Приготовили сегодня себе вот такое немецкое блюдо: спаржа и колбаски. Колбаски поджаренные. Ой, какой у нас запах и аромат на кухне, не передать словами! Красота! И салат самый обычный салат. Салат айсберг свежие огурцы, помидоры, перец, лук зеленый, майонез. Вот. Всем приятного аппетита! Пока!